Прямо через голову. Вот так. Ножки раздвинем. О, такого красивше даже. Парикмахер Елисей. Стрижка-брижка и завивка волос. Так. Это, наверное. И опять кораблик на струю не попадает. Непонятно почему. Сейчас мы тормознем, пускай выйдет на струю. О, плещет тут прям рядышком все. Куда ж делись крупные головы, а? Вопрос. Ой, да что за дрянь схватила, блин. Тоже ладошечник и выскочил, схватил. Не нужен он нам. У нас уже их достаточное количество. Что за... Ну, да, это чуть-чуть крупнее, чем ладошку. Или тоже ладошку. Фиг поймешь его. Так что... Ну да. Наверное, как и предыдущий, таких же размеров. Не супер крупный, не очень мелкий. Раз. Ага, стоп. Стоп, стоп. Мы его сразу берем, чтобы он не сорвался. Ой, он нам кузнечика оставил. Хорошо. Это очень хорошо. Выпачкал мне футболку. Чуть не ушел. Ну ничего, вот где-то в ладошку. Ну, грамм 100, наверное, 120, 150, не знаю. Взвешивать мне некогда, да и нечем. Ну и все туда же. Братьям по разуму. Вон на какой глубине я стою. Короче, половина, как до колена. Вот садок, ширина садка, сколько там сантиметров? 20, наверное. 25. Не знаю, 30. Ну, глубины практически нет. Все мелко. Так. Не знаю, просили, чтобы я выше, ниже камеру опускал. Мне кажется, что я только ноги снимаю. Все-таки надо подальше их отпускать. Есть вероятность, что покрупнее клюнет. Сейчас опять рука мокрая, он рывками идет. Сейчас получится опять, что я придержу, чтобы рывками не шел. И будет какая-то мелочь его хватать.
Да что ж такое, опять тюрьму какую-то схватил? Блин, я дурак дернул. Еще дальше. Простите. Так, смотрим. Далеко что-то загнал, я плохо вижу.